Давайте с вами, наверное, посмотрим самое приятное, потому что и игру и футбол мы любим. Ну, наверное, прежде всего за голы, маленькое чудо, которое украшает этот вид спорта, любимый спорт номер один. Поэтому давайте посмотрим самые красивые голы четвертого. Но ну, я бы отметил здесь не столько исполнение Руменюка, потому что, конечно, мяч попал на Шавера. И мяч мог пойти мимо ворот, его уже записать было на Шавера. Но сама комбинация заслуживает внимания. Четкий розыгрыш мяча, подача справа или как раз в ту точку, куда убежал Руменюк. Хотя, по большому счету, можно сказать, что где-то какой-то прозевал своего нападающего, не закрыл региональную подстраховку, значит, потерял зону и именно оттуда последовал, я бы сказал так, голевой результативный удар точно такой же момент, как и момента металлиза верла, но э, качество исполнения, конечно, просто здорово пробил Громов. Опять-таки выбежал на опережение, и, если не ошибаюсь, это был Нельсон, который опять-таки прозевал зону, не закрыл диагональ. Значит, он обязан был быть первым на мяче. И это мяч по исполнению все-таки поинтереснее выглядит того мяча, который будет забит в ворота уже разговаривал. Динамо Ильичовец. Здесь я бы отметил, можно сказать, бы идеальную подачу правого защитника Макаренко, который, мы знаем, он левша, убрал под левую ногу, исполнил просто ювелирную передачу прямо в ту зону, где кровец ударом головы. Мастерство, я бы сказал, так реализовал этот момент. Очень красивый гол и в динамике, и по исполнению, значит, и наглядное пособие того, как этот элемент должен исполняться. Хотя мы знаем, что было масса моментов и в прошлом сезоне, и в позапрошлом украдцев, когда он вот такие моменты не реализовал. Нужно сказать, что бразильцы разыграли, наверное, свою фирменную комбинацию. Это один из элементов, который помогает скрыть, как мы говорим, насыщенную оборону соперника, игра в стенку. Я бы отметил что здесь великолепный Гей Святайсен, который внешней стороной на Значит, выполнил передачу на Немо, и Анем уже Э -э так чистенько и хладнокровно реализовал этот момент. Очень красиво это было бы, я бы назвал, вот среди четырех самым пока интересным. <связывая> ну, тут и по траектории мяча, и по тому, как он был исполнен, посмотрите, как мяч летел. Комментатор сказал, что вратарь мог бы подвергнуть. Но если бы там еще, еще один вратарь был бы, его поставить прямо на штане, то, может быть, бы вдвоем они и после такого удара. Поэтому я пальму первыми старыми. Это было для конкурса.